Бренд. Мы привыкли, что товары известных марок лучше и качественнее, поэтому они и стоят дороже обычных. Каждый день мы думаем, что купить. Продукцию, что называется, с именем, которая подороже, или товар неизвестной марки подешевле. Чтобы разрешить ваши сомнения, мы составили два списка продуктов. Те, которые можно смело покупать без оглядки на бренд, и те, на которых лучше не экономить. Мы нашли россиянина, который выиграл 100 тысяч рублей у компании «Макдональдс», и выяснили, как ему это удалось. Самым сложным было доказать то, что зуб у меня в момент, когда я пришел в «Макдональдс», был. Мы превратили запорожец в «Мерседес» и вручили подарок представителям кондитерской фабрики, которая выпускает продукцию под известные бренды. Замечательно. Запорожец очень красивый. Мы узнали, почему российские звезды носят те же джинсы, что и американские рабочие. И выяснили, что рис, воду, творог и некоторые телевизоры можно покупать без оглядки на бренд. Обычно, видя знакомый логотип и известное название на этикетке, мы берем товар, что называется, не глядя. Потому что уверены, известная и крупная фирма не будет портить свою репутацию и делать некачественный товар. Именно поэтому чужим именем часто пользуются недобросовестные производители. На прилавках лежит чай «Линтон», как две капли воды, похожий на чай известной марки. Кроссовки «Абибас», ликер «Беллинг», сок «7Я». С 3 метров эти клоны трудно отличить от товаров известных брендов. С такими подделками борется Федеральная антимонопольная служба России. Например, одному из заводов запретили выпускать вермут «Мартуни», очень напоминающий итальянский мартини. Правда, антимонопольной службы на всех не хватает, плюс в суде очень сложно доказать, что один бренд похож на другой. Поэтому мы решили бороться с производителями своими методами. Вот это шоколадные печенье и зефир продают во многих магазинах. Они до боли напоминают кондитерские изделия известных марок. Одна и та же цветовая гамма, шрифт, логотип, созвучно даже название. Мы приготовили подарок для этой компании. Преподнесем ей ни много ни мало «Мерседес». Правда, наш автомобиль будет лишь похож на машину известного автоконцерна. Кабриолет «Мерседес» мы сделаем из старого запорожца. Отвозим машину в ангар среды обитания. Дело за малым. Крепим на капот заветный значок. Ну чем не «Мерседес»? Дешево и сердито. Так вот, так как это подарок, украшаем его огромным бантом и везем в офис компании. Наш подарок произвел настоящий фурор на улицах Москвы. Через час мы были на месте. Звоним в офис и сообщаем, что они выиграли автомобиль. Мы делаем «Мерседес» из запорожца. Мы вручаем вам, он ваш. Замечательно. Запорожец очень красивый. Мы сразу, когда вышли, обратили на него внимание. Сотрудники компании не оценили наших стараний и вообще все вопросы к дизайнеру. Вот, отвечает за дизайн и разработку новой продукции. Вот. Я занимаюсь продажами, поэтому насколько наша продукция, как вы говорите, мимикрирует или похожа на другие бренды, это, наверное, вопрос все же не ко мне.
Мы оставили подарок под окнами офиса компании. Будем считать, что это наше официальное обращение к Федеральной антимонопольной службе России. Что купить? Об этом мы обычно думаем, стоя у прилавка магазина. Вот продукты, которые мы каждый день видим в рекламе по телевизору. Рядом товары неизвестных производителей. Чем, к примеру, рис известной марки отличается от риса no name, то есть без имени? Стоит ли переплачивать за бренд? Узнаем. Давайте заглянем в тележки покупателей, которые берут еду на неделю, и составим два списка. В одном та еда, которую можно брать, что называется, не глядя. В другом будут продукты, которые лучше покупать, ориентируясь на бренд. Сначала узнаем, какая еда вкуснее. Правда ли, что магия бренда также магически действует на вкус? Покупаем рис, консервированный горошек и кукурузу, сосиски. Сервируем столы в торговом центре. Предлагаем людям попробовать. В желтых тарелочках будут продукты известных фирм. В фиолетовых – малоизвестных, чуть дешевле. Покупатели об этом не знают. Горох и кукуруза известной торговой марки действительно, по мнению участников, оказались вкуснее. Кукуруза с горошком, мне кажется, здесь повкуснее и помягче. Кукуруза это вкуснее. В рисе дегустаторы вообще не почувствовали отличия. Рис похож. Не вижу разницы, да. А вот сосиски малоизвестной марки, по словам участников, вкуснее. Здесь вроде больше специй добавлено. Это, мне кажется, понатуральнее. Это вкуснее и мягче. Второй этап. Покупаем два образца рыбных консервов, сметаны и творога. Один известный, другой no name. И сдаем в лабораторию. Эксперты сравнят их. А вы узнаете, чем творог «Президент» отличается от творога из Вологды, а сметана русская от сметаны «Мещерские росы». Смотрите через 20 минут. Считается, что товары известных брендов – это гарантия качества. Корпорации тщательно следят за безопасностью выпускаемой продукции. Но это не всегда так. В частности, в начале 2013 года по Европе прокатилась волна разоблачений сразу нескольких крупных производителей мясных полуфабрикатов, которые вместо говядины использовали неуказанную конину. Правда, в случае возникновения спорной ситуации с крупной корпорацией можно судиться. Она точно не исчезнет внезапно. Зуб за зуб. Для Константина Косолапова из Санкт-Петербурга это выражение стало пророческим. Он отсудил у компании «Макдональдс» 100 тысяч рублей за сломанный зуб. Во время приема пищи почувствовал резкую боль, хруст, кровь потекла из десны, из верхней, и языком ощупав, я ощутил, что зуба верхнего нет. На обед Константин купил в Макдональдсе салат «Цезарь», а в нем оказался камень. Поломка серьезная. У меня стоял вопрос, что и нижние зубы удалять придется. Потому что удар был такой силы, что там нервы даже, вот, так сказать, были повреждены на нижних зубах. Сначала Константин попытался разобраться на месте, но на его жалобу не отреагировали. Тогда офицер в отставке перешел к военным действиям. Самым сложным было доказать то, что зуб у меня в момент, когда я пришел в Макдональдс, был в наличии. Вот здесь действительно неоценимая помощь была свидетеля, который, ну, мы с ним разговаривали до этого, да, то есть он видел, я улыбался, да, вот, мы с ним разговаривали, он видел, что зуб был, он под присягой, так сказать, что да, зуб, когда я пришел в Макдональдс, был. Если вы обнаружили в продуктах питания посторонний предмет и поранились, постарайтесь найти свидетелей. Если рядом никого нет, снимите произошедшее, например, на мобильный телефон. Видео может быть использовано в суде как доказательство.
Следующее, что предпринял Константин, сделал запись в книге жалоб и предложений о возникшей ситуации. Попросите сотрудников компании сделать для вас копию страницы из книги жалоб и предложений с вашим заявлением. Они обязаны удовлетворить вашу просьбу. В крайнем случае сфотографируйте свою запись. Это также будет являться доказательством в случае судебных разбирательств. Предложил им произвести экспертизу. Они сказали: хотите, занимайтесь сами, нам этот вопрос не интересен. Я говорю: хорошо, несите пакет фирменный Макдональдса, несите печать, степлер. Значит, вот эти остатки салата упаковали в пакет с скрепками, мастичной печатью опечатали. Причем я проверил, чтобы на скрепках именно мастика стояла, чтобы не подкопаться было. Судебные заседания несколько раз переносили, направляя дело на новое рассмотрение. Чтобы вынести окончательное решение, суду понадобилось около года. В результате Макдональдс выплатил деньги Константину Косолапову. До этого в России такая крупная корпорация еще не проигрывала частным лицам. Хотите узнать, какие продукты можно покупать не глядя? И может ли посторонний предмет попасть в сок известной марки? Смотрите «Среду обитания». При выборе продуктов лучше ориентироваться не на известную марку, а придерживаться правила «доверяй, но проверяй». Мы решили поступить именно так. Сравним, как работает система безопасности на крупных и мелких пищевых предприятиях. Сначала приезжаем на завод, принадлежащий крупной компании. Все производство закрытое, нигде нет доступа, соответственно, воздуха. И по трубам сок поступает на следующий этап через металлодетектор. Металлодетекторы, инфракрасные лучи, фильтры. По словам сотрудников, не то что посторонний предмет, даже пылинка не сможет попасть в готовый продукт. Проверим это. Создадим опасную ситуацию на производстве. Сейчас мы проверим, как работает система безопасности. Поставим на ленту бутылочку с народным предметом и посмотрим, отведет ли ее машина в брак. Вот и наша бракованная бутылка. Мы пробовали снова и снова. Клали камень, деревянную стружку. Аппарат без колебаний отбраковывал бутылки с посторонними предметами. Причем как пустые, так и наполненные соком. Затем мы попытались договориться о подобных съемках с небольшим заводом. Обзвонили около 10 предприятий, расположенных в Подмосковье и ближайших областях. Все как один отказались от сотрудничества. Программа «Среда обитания» выходит в эфир уже больше 3 лет. За это время наши корреспонденты побывали примерно на 50 предприятиях, как крупных, так и мелких. Мы своими глазами видели, как производят молочные продукты, консервы, мясо, полуфабрикаты, соусы, напитки. И убедились в том, что заводы, принадлежащие крупным компаниям, более тщательно следят за безопасностью. А вот на небольших предприятиях можно увидеть и такую картину. Но это, безусловно, не относится ко всем мелким производителям и не значит, что всегда их товар хуже по качеству. О том, какие продукты можно покупать без оглядки на бренд, вы узнаете через 15 минут. Вода. Пить воду из-под крана мы уже разучились. Производители бутилированной воды убедили нас в том, что так можно подцепить кишечную палочку и другую заразу. И начали продавать якобы чистейшую воду втридорога. Литр воды сегодня может стоить дороже, чем литр бензина. Причем, чем престижнее марка, тем вода, как правило, дороже.
проверим, чем престижная вода отличается от обычной. Сдадим в лабораторию 7 бутылок питьевой воды разных марок. Перед этим мы закодируем образцы, перельем их в одинаковые прозрачные пластиковые бутылки для чистоты эксперимента. Итак, под номером 1 наливаем воду «Святой источник». Цена 22 рубля. Во второй бутылке будет самый недорогой образец. Вода каждый день. 1,5 литра стоит 15 рублей. Третий образец – вода «Шишкин лес». Цена 29 рублей. Под четвертым номером идет вода «Архыз». Цена 35 рублей. В бутылке номер 5 вода «Аква Минерале». 1,5 литра стоит 40 рублей. Номер 6. Вода известного французского бренда «Витель». Цена 87 рублей. Седьмой образец – тоже известная и дорогая вода «Эвиан». Она стоит 94 рубля. Эксперты проверили, что за вода в бутылках. Образец номер 3 однозначно умягченная вода, неизвестного источника происхождения, однозначно. Вода проходила химическую обработку путем умягчения. Напомним, под этим номером мы зашифровали воду «Шишкин лес». Вода «Аква Минерале» и «Архыз», по мнению экспертов, среднего качества, а вода «Святой источник» получше. Хорошая питьевая вода, но несколько повышенное содержание жесткости. И, наконец, тройка лидеров. Здесь нас ждал настоящий сюрприз. Лучшими можно считать образцы номер 2, 6 и 7. По иронии судьбы, лучшими образцами оказались два самых дорогих и самый дешевый образец. Под номером 6 – вода «Витель», под номером 7 – «Эвиан», а под номером 2 – самая дешевая вода каждый день. Но может быть, вода известной марки хотя бы вкуснее? Ведь даже самые точные приборы не могут попробовать воду на вкус. Устроим слепую дегустацию среди участников светской вечеринки. Они чаще всего пьют именитую воду, то есть, по идее, должны отличить ее вкус. В те стаканы, что справа, наливаем дорогую воду известного бренда. Слева самую дешевую воду, которую только нашли в магазине. Марку, что называется, видим впервые. Дегустаторам об этом, конечно, ничего не говорим. От дешевой воды со мной ничего не случится? Нет, совершенно... Она дешевая в каком смысле? Она просто тоже питьевая? Нет, она тоже питьевая, она просто по цене. Мне кажется, что вот эта вот вода, она более профильтрованная, и у нее есть, как, знаете, как в дорогом вине, какой-то вот оттенок таких вот минералов, таких. А вот здесь, мне кажется, с примесью какой-то она идет. Видимо, не до конца ее очистили. Мне кажется, вот эта вот дорогая, это дешевая. Для меня горьковато. Какой-то немножко горьковатый привкус такой есть. Такая вода. Это, не знаю, такое ощущение, что из-под крана. Но, по крайней мере, по вкусу для меня она более мягкая. Вот это не годится. Вот эта вода теплее, гармоничнее и как-то так мелодичнее, я бы сказал. А это такая напоминает... Я, правда, знаете, бывает на водопроводную воду ставят всякие очистители такие, и вот что-то такое вот у них, фильтры, да. Вот это вот как будто из-под крана. Как говорится, все с точностью до наоборот. Никто так и не отличил дорогую воду известной марки от безымянной дешевой воды. Красивые и яркие упаковки не всегда залог хороших продаж. Сегодня у покупателей успехом пользуются товары, упакованные в стиле времен СССР. Многие убеждены, что это залог их высокого качества. Часто производители пользуются этими ностальгическими настроениями. Так называемый советский период. Он достаточно узнаваемый, он лаконичен, он, быть может, не слишком ярок, не слишком полиграфичен, но в нем есть основная составляющая. Он вызывает ощущение ностальгии, умиления по тому самому времени, когда все было дешевле, все было свежее, все было натуральнее. В магазинах все больше появляется, например, так называемых термостатных кисломолочных продуктов, то есть кефира, ряженки, простокваши в стеклянных бутылках, как много лет назад.
Стекло дает отсыл к советскому периоду, к периоду, когда все природное, все натуральное, все можно было видеть, и обязательно в стекле, потому что это самая надежная упаковка. Стоят такие продукты почему-то тоже дороже, чем обычные. Чем отличается термостатный кефир и стоит ли за него переплачивать? С этим вопросом мы обратились в Молочный союз России. Какой-то дополнительной полезности технология термостатная по отношению к резервуарной не придает. Разница лишь в способе внесения закваски. Обычный жидкий кефир или ряженку сначала сквашивают в больших резервуарах, а затем готовый продукт разливают по бутылкам. И в последующем готовый продукт из этого резервуара фасуется с использованием насосов. Понятно, что насос, лопасти, вращение разбивает сгусток и меняет текстуру продукта. С термостатами все сложнее. Закваску вносят в молоко, разливают по бутылкам, а только потом сквашивают. Этот расфасованный продукт нужно разместить на палеты, на какие-то стеллажи. Эти стеллажи нужно поместить в специальную камеру. То есть это дополнительные затраты и дополнительные, в том числе и какие-то технологические, инфраструктурные, строительные решения, которые, безусловно, ведут к удорожанию продукта. Помимо новых брендов в советском стиле, на прилавках все еще можно найти продукты реальных брендов времен СССР, которые многие помнят с детства. Шоколад «Аленка», напиток «Буратино», мороженое «Лакомка», печенье юбилейное, советское шампанское. Раньше это были не просто торговые марки, а эталоны качества. Проверим, изменилось ли это качество. Все советские бренды условно делятся на две группы. Первая группа – торговые знаки, которые принадлежат только одной компании, в которую могут входить несколько предприятий. То есть они уже долгое время изготавливаются на одном и том же заводе. Наглядный пример – шоколад «Аленка». Судя по этикетке, его состав почти не изменился. Однако многие утверждают, что вкус, тем не менее, стал другим. В состав «Аленки» входят те же самые рецептурные компоненты, которые были во времена СССР, когда эта рецептура была создана в 60-е годы. В чем загадка современной «Аленки»? Чтобы выяснить это, мы сдадим шоколад на экспертизу. Специалисты проверят лакомство на наличие заменителей и эквивалентов какао-продуктов. Готовим образцы. Снимаем этикетку с известной картинкой и стираем название с самого шоколада, чтобы избежать любой предвзятости. Результат экспертизы нас приятно удивил. Эксперты не нашли в шоколаде никаких заменителей и эквивалентов какао-продуктов. Почему же вкус все-таки изменился? С этим вопросом мы отправились в НИИ кондитерской промышленности. За эти годы у нас поменялось качество сухих цельных молочных продуктов, потому что у нас есть в этом вопросе серьезные проблемы. И насколько производитель тщательно отбирает сухое цельное молоко, сухие сливки и какао-продукты, вот этот вопрос очень серьезный. Также на прилавках есть товары советских марок, которые могут производить все заводы страны. Например, напиток «Буратино». Его рецепт разработали в 60-е годы специалисты Института безалкогольной промышленности. И сразу несколько союзных заводов выпускали «Буратино» по этому рецепту. Сегодня картина немного изменилась. Производители могут менять рецептуру по своему усмотрению. Мы купили 3 бутылки напитка «Буратино» и отвезли сотрудникам Института пивоваренной, безалкогольной и винодельческой промышленности на дегустацию. «Буратино» фирмы «Фонте Аква», «Буратино» компании «Кока-кола HBC Евразия» и напиток торгового знака «Старые добрые традиции Бобылева», изготовленный ООО «Бобби Мэкс». Скоро мы узнаем, какой напиток имеет тот самый вкус.
Первым на дегустацию отправляется напиток под торговым знаком старой и доброй традиции Бобылева. На этикетке написано, что он вернет вас в беззаботное пионерское детство. Его вкус понравился экспертам. Считаю, что образец имеет очень красивый цвет, золотистый, гармоничный, слаженный, очень легкий в своем исполнении. Следующим на дегустацию отправляется буратино компании Фонте Аква. По словам экспертов, помимо сахара производители добавили подсластители. Неудачное сочетание подсластителей, которые резко дают резкую сладость с большим послевкусием. Буратино от компании Coca-Cola HBC Евразии не очень понравился дегустаторам. Ароматизатор не очень удачный, неудачно подобран ароматизатор. Есть остаточный сладкий привкус, и напиток пустой. Если вы хотите купить тот самый напиток буратино, внимательно читайте состав. В классическую рецептуру входят подготовленная вода, сахар, лимонная кислота, ароматизатор ванили, колер, двуокись углерода. Хотите узнать, какие джинсы носят российские звезды и американские рабочие? И почему лучше не экономить на печени трески? Смотрите «Среду обитания». Одежда. Вот где многие готовы переплачивать за бренд. Особенно это актуально для нашей страны. Мы приехали на одну из московских вечеринок. Среди гостей, как говорится, известные все лица. Певицы, актрисы, телеведущие. Все при параде. Мы решили спросить у них, какие бренды они считают крутыми. Я живу по принципу, что я сам бренд. И бренд не думает о том, какой одеть бренд. С точки зрения брендов, в этом смысле я признаю только наших модельеров. Моя сумочка. 190 тысяч рублей. 199. Версаче. Вот у меня там Дольче Габбана, еще что-то. Но это шоу. Хочется покупать брендовую известную марку. Дольче Габбана – это, наверное, излюбленный бренд. В принципе, всех. Guess, Calvin Klein, Dolce Gabbana. Наши знаменитости предпочитают марки с именем. Считают, что носить их не только удобно, но и престижно. На самом деле не все то золото, что блестит. Многие из брендов, которые так любят российские селебрити, на Западе считаются одеждой среднего класса. Ее покупают даже простые рабочие. $18 стоит. Сколько? $18? Это не вечеринка, а будни бригады рабочих из США. Все они одеты в джинсы тех же марок, что и знаменитости на московской вечеринке. Только для них важен не престиж, а удобство. Эти вещи подходят для работы? Да, в них очень удобно работать. В нашей стране понятие престижности бренда сильно искажено. Зачастую то, что у нас считается крутым, на Западе носят многие. Чтобы отделить мух от котлет, мы разберемся с ценой и престижностью брендов в мировом масштабе. В этом нам поможет опытный байер. Ирина Шакова. 15 лет работает в индустрии одежды. Подобрала не одну коллекцию для многих известных марок. Знает, что мы будем носить летом 2014 и зимой 2015 года. В России престижность бренда определяется прежде всего таким понятием, как круто. Именно крутизной. Такое отношение к маркам и брендам, оно сложилось исторически. Потому что даже если брать средние века, в России всегда предметом роскоши была одежда и средства передвижения. Поэтому чем круче, скажем так, был кафтан, и чем круче были сани, тем, естественно, круче был этот человек. Ирина постоянно ездит из страны в страну, так что не понаслышке знает, что сколько стоит. По ее словам, итальянские и французские бренды во всем мире стоят недешево и считаются престижными. Иначе обстоит дело с американскими марками. Первая зона – Соединенные Штаты Америки. Вторая зона – Европа.
И третья зона – Россия. Мы можем уже посмотреть, как меняется цена в зависимости от той или иной зоны. За единицу измерения мы возьмем джинсы нескольких популярных американских марок. Обозначим их на карте флажками. Джинсовые бренды, как Tommy Hilfiger, Guess, Calvin Klein, Levi's, будут стоить дешевле всего в Соединенных Штатах Америки. Цена в среднем будет варьироваться от 60 до 120 долларов. Если мы будем рассматривать те же самые бренды в Европе, то розничная цена в евро будет варьироваться от 90 до 160 евро. Цена их будет самая высокая на нашем рынке и будет варьироваться от 4-4,5 тысяч рублей до 9, а иногда будет достигать и 10, и 12, в зависимости уже от отделки и выборки джинсов. Потому что марки себя иначе позиционируют, и, естественно, дается больше рекламы, больше пиара с известными людьми. Многие бренды, которые у нас сегодня считаются крутыми, пришли на российский рынок в те времена, когда любая западная одежда была модной и дорогой. Понятие крутизны, оно, скорее всего, появилось даже в политических кругах Советского Союза, потому что данные люди могли уже ездить за рубеж, даже несмотря на то, что границы были закрыты, и они уже привозили то, что им нравилось. Более того, многие бренды, которые продаются в России под видом итальянских или английских марок и, соответственно, стоят недешево, на самом деле принадлежат российским компаниям. Есть, к сожалению, такая великая тяга у российского народа ко всему иностранному. Поэтому даже если российский производитель задумывает интересную марку, одежную, скорее всего, 99%, что он выберет итальянское название, такое благозвучное. Очень много брендов, которые появились еще в 90-х годах, пошли по этому пути. И причем это известные компании, я могу даже назвать несколько. Это Карло Пазолини, TJ Collection, Westland, Finflea. То есть их достаточно много. Мы думаем, что сознательно выбираем продукты в магазине. На самом деле, еду мы тоже встречаем по одежке. На любом крупном заводе над выпуском продукта работает целый штат маркетологов, дизайнеров, промоутеров. Причем вкусу и составу порой уделяется меньше внимания, чем форме и цвету упаковки. Дело в том, что производители знают, если нам понравится упаковка, то и продукт, скорее всего, понравится. Цвет, перенесенный на этикетку, упаковку, может повлиять, опять же, через вегетососудистую систему, через нейрокоммуникации левого и правого полушария, и воздействовать, повлиять на вкусовые предощущения. Человеку либо покажется вкусным то, что упаковано внутри, либо нет. Не верите? Тогда смотрите. Один из детских садов Москвы, средняя группа. Сейчас мы угостим малышей ненавистным для них кипяченым молоком с пенкой. Только в разной упаковке, в красивой и невзрачной. Сначала наливаем молоко в обычные кружки и даем попробовать детям. Все при виде пенки кривятся. Если с пенкой невкусно, я вообще ненавижу эту пену. Пенка всегда выглядит ужасно. Просто терпеть не могу. Я, как обычно, выбрасываю в мусорное ведро. У меня дома нету пенки с молоком. У меня там обычное молоко без пенки. Превратить невкусное молоко с пенкой во вкусное молоко с пенкой нам помог опытный маркетолог. Всего-то нужно перелить молоко в цветные стаканчики. Чудесное молоко. Волшебное молоко, оно кроется здесь. Молоко красавицы, молоко, которое любят ваши куклы, кроется в этой цветовой гамме. Добавить туда надпись об удивительном чуде, которое кроется внутри. И девочки, да и мальчики, конечно, будут с удовольствием потреблять этот продукт, даже если там будет пенка, ведь это же чудо. Но это в теории. Может, на практике эта уловка не сработает? Проверим. Это молоко другое, оно не похожее на то, и это молоко специально для настоящих рыцарей и принцесс. Похоже, если вот так вот на кружечку смотреть, и внутри молочко похоже на водичку такую волшебную. Мне оно очень понравилось. Вот это молоко очень вкусное. Вкуснее, чем первое. Удивительно.
Но волшебное молоко с пенкой в цветных стаканчиках действительно понравилось ребятам больше. Самая большая проблема брендов в том, что их часто подделывают. На полу разбросаны этикетки с известными логотипами. Вокруг чаны с мутной жидкостью. В 2013 году в подмосковных Химках сотрудники полиции обнаружили подпольное производство бытовой химии. В ходе мероприятия из незаконного оборота изъято более 1500 бутылок готовой продукции бытовой химии и более 2000 литров сырья для ее производства. Подделки под продукцию известных марок изготавливались здесь без лишних церемоний. Работники цеха на глазок размешивали хлорку с другими химикатами, разливали по бутылкам и вручную клеили этикетки. Производительность цеха была внушительная. Помимо изъятых 1500 бутылок, подделки успели отправить в торговые точки. Сколько фальсифицированной продукции попало на прилавки, точно сказать никто не может. Мы решили пойти по горячим следам. Вместе с общественной организацией «Рабкрин» отправились в рейд по торговым точкам с бытовой химией. Как говорится, далеко ходить не пришлось. Небольшой магазинчик на рынке около железнодорожной платформы в Химках. Здесь каждая вторая емкость вызывает подозрения. Ну а вы знаете по закону о защите прав потребителя, по правилам продажи, что документы должны быть вместе с товаром? Да. А уголок потребителя у вас вообще есть? Ничего нет. А книга отзывов предложений тоже нет? Нет ничего. Смотрите сами. Вот так выглядит бутылка чистящего средства из подпольного цеха. А вот та же самая бутылка стоит на прилавке. Как говорится, найдите 10 отличий. Это моющее средство подтверждается качество декларации о соответствии, что отражается значком РСТ, которого здесь мы не видим. Это говорит о том, что товар неизвестного происхождения и качество его очень сомнительно. Перед покупкой внимательно посмотрите на этикетку бутылки с чистящим средством. Лучше выбирать те, где стоит вот такой знак Ростеста. Документ, сама декларация о соответствии должна быть в месте продажи товара, обязательно вместе с товаром. Здесь нет ни документов, ни знака соответствия, нигде. Помните, средства бытовой химии являются товарами обязательного декларирования. В магазинах на них должна быть декларация соответствия. Она выглядит вот так. На ней обязательно должна быть печать синего цвета. Продавец честно призналась, откуда эти товары она не знает. Но новость про закрытие подпольного цеха по производству бытовой химии тоже слышала. Вы не видели случайно вот 29 числа? Видела я эту передачу. Не передачу, а оперативное видео? Да, я это видела. У вас не возникло никаких? Возникло, пришла, пересматривала. Фейри и Доместос кто вам привозит? Это мне привозит директор. Мы позвонили директору, но он ничего объяснить нам не смог. Тогда мы обратились к руководству рынка и потребовали изъять сомнительную продукцию с полок. Поддельные чистящие средства из химкинского подпольного цеха могут до сих пор встречаться в продаже. Отличить их можно по меньшей мере по двум признакам. Во-первых, этикетки наклеены неровно. Во-вторых, крышки на бутылках закручены неплотно, и если их наклонить, жидкость начинает выливаться. Техника. При ее выборе мы часто ориентируемся именно на имя производителя.
как говорят эксперты, напрасно. К примеру, LCD или, как их у нас называют, ЖК-телевизоры. Сегодня продаются с десяток от разных производителей. Чем же они отличаются друг от друга? Чтобы это узнать, мы приехали в крупный сервисный центр по ремонту телевизоров. Оказывается, что бренд, за которым так часто гоняются покупатели, буквально одно название, которое написано на панели. Микросхема, скрывающаяся внутри, на самом деле совместный труд сразу нескольких производителей. Вот, например, печатная плата, да, вот для телевизора. Здесь несколько сотен элементов. И вот эти несколько сотен разрабатывали несколько сотен предприятий различных. Да? Допустим, тюнер одно предприятие, вот эти разъемы другое, микросхему третье. И все вот это потом на заводе появится. То есть они зарабатывают деньги на то, что продают эти детали. Япония, Корея, Китай. Основные телевизионные бренды, которые продаются у нас, принадлежат компаниям из этих стран. Российские покупатели, конечно, стремятся купить японские телевизоры и даже готовы переплатить за технику из страны восходящего солнца. И тоже напрасно. Не существует на данный момент японских телевизоров. Их просто нет. Все японские телевизоры производятся в Китае. А китайские телевизоры, по словам работников центра, ничем не хуже корейских. Основные элементы в них одинаковые, а цены разные. И платим мы чаще всего только за бренд. Обе платы сделаны в Китае. Да? И вот вы видите, и качество очень хорошее. Ничего здесь не отваливается, ничего здесь не гнуто, и все идеально. И еще. Часто телевизоры разных фирм собираются на одних и тех же заводах, одними и теми же работниками. Так что сравнивать их по качеству сборки не имеет смысла. Напомним, мы сдали на анализ продукты известных и неизвестных брендов. Творог «Президент» и творог из Вологды, сметану «Русская» и мещерские росы. На микробиологические показатели и другие показатели свежести, качества и безопасности этого продукта. По этим показателям и творог, и сметана всех фирм проходят. Затем эксперты искали в продуктах растительный жир, бич современных молочных продуктов. Оба творога прошли и этот тест. По всем перечисленным показателям данные продукты соответствуют нормам. А вот сметана малоизвестной марки оказалась не сметаной. В данной сметане мы обнаружили присутствие растительных жиров, и их там 72%. Поэтому она не является именно сметаной, это жиросодержащий молочный продукт. Самое интересное, что в составе указаны только сливки и закваска молочно-кислых культур. Мы отправили результаты экспертизы на молокозавод, который выпускает этот продукт. По словам экспертов, при выборе молочных продуктов не нужно гнаться за известными марками. Молоко, сметана и творог этих фирм чаще всего не полезнее и не вкуснее других. Но покупать самые дешевые продукты, которые вы видите впервые, тоже не стоит. Лучше придерживаться золотой середины. Рыбные консервы. В лаборатории сравнивали горбушу комбината ООО «Сахалин» и известной фирмы «Беринг». Горбуша фирмы «Беринг» оказалась более сухой. По словам экспертов, все дело в дате производства. Горбуша произведена, которая была изготовлена в 2012 году, мясо более сухое, а в 2013 году, которое производство этого года, мясо более сочное. При выборе рыбных консервов обращайте внимание на дату производства. Лучше выбирать консервы, изготовленные с сентября по декабрь. Если продукты сделаны в другие месяцы, скорее всего, рыба будет сухой и жестковатой. Также специалисты сравнивали печень трески. Сначала консервы фирмы «Беринг».
Здесь чистая печень, кусочки. Мы видим, что здесь больше нет никаких дополнительных включений, ну и включений и внутренности рыбы. Здесь только печень. Затем проверяли печень трески завода ОАО «Мурманский рыбокомбинат рыбзавод Большекаменский». Здесь все перемешано в виде фарша. Здесь трудно сказать, печень ли здесь или еще что-то намешано. Отличить натуральную печень трески от фарша из печени трески можно, не открывая банку. На этикетке качественных консервов должно быть указано: печень трески натуральная. Плата за бренд. Порой она бывает слишком высокой. Чтобы зря не переплачивать, запомните несколько правил. Если вы обнаружили в продуктах питания посторонний предмет и поранились, постарайтесь найти свидетелей. Если рядом никого нет, снимите произошедшее, например, на мобильный телефон. Видео может быть использовано в суде как доказательство. Если вы хотите купить тот самый напиток «Буратино», внимательно читайте состав. В классическую рецептуру входит подготовленная вода, сахар, лимонная кислота, ароматизатор ванили, колер, двуокись углерода. При выборе рыбных консервов обращайте внимание на дату производства. Лучше выбирать консервы, изготовленные с сентября по декабрь. Если продукты сделаны в другие месяцы, скорее всего, рыба будет сухой и жестковатой. Эти советы помогут вам не бросать деньги на ветер.